Миша, вот. пойдемте, пойдемте. Пойдемте. Сегодня неоднократно звучало назвать Новый Союз Украинский фронт. Кто за такое предложение, прошу голосовать. Кто против? Кто воздержался? Решение принимается. И спустя 70 лет в Украине появляется Новый Украинский фронт. Которые как наследник будет освобождать нашу землю по примеру наших дедов и прадедов, как в далекие сороковые годы. Я предлагаю избрать символом Украинского фронта Георгиевскую ленту. Ленту победителей, всегда которой говорят о доблести и отваге которые передаются еще с тех времен, когда русские офицеры в составе русской армии освобождали наши земли от захватчиков. Я считаю, что через своих представителей мы обязаны вступить в переговорный процесс вместе с теми, кто от имени Майдана вещает, вместе с теми, кто садится за стол переговоров с оппозицией и с властью. Для того, чтобы мы могли при необходимости организовать действенную защиту зданий и сооружений, а также пойти на освобождение ранее захваченных. Я предлагаю сформировать фронтовую народную гвардию из числа а воинов-афганцев, участников локальных войн. Здесь присутствуют представители казачества. Ребята из организации Абло. Здесь есть ребята из организации Ночные Волны. Здесь есть всевозможные спортивные объединения движения. Сейчас идет формирование народной гвардии среди желающих добровольцев. Я думаю, что люди с военным опытом, люди с специальным образованием юридическим помогут подсказать законные методы которые позволят нам без применения противоправных средств, в том числе и подручных, защищать сегодня здания и сооружения городов, а также приступить к освобождению ранее законченных.